Сейчас уступать место инвалидам со вторым и пассажирам с детьми. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Салон можно приобрести у водителя автобуса. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок — улица Ленинградская. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Салон можно приобрести у водителя автобуса. Поважанные пассажиры, до выходу рыхтуйтеся загодя.
Осторожно, двери зачиняются. Наступный зупинок 35-й микрорайон. Уважаемые пассажиры, автобус работает без кондуктора. Талоны можно приобрести у водителя автобуса. Уважаемые пассажиры, подчас руку автобуса тримайтеся за поручень.